За старою доброю традицією травневі свята стають початком сезону пікніків та шашликів на свіжому повітрі. До речі, м'ясо приготоване на мангалі або грилі вважається більш корисним для здоров'я, адже у такому процесі обсмаження не використовують олію. Дякую. На здоров'я. Але все корисно у помірній кількості, щоб ваш виїзд на пікнік не обернувся стресом. Для організму лікарі застерігають відмовтись від вживання жирної та важкої їжі, їжти меншими порціями та бажано, відмовтись від алкоголю. Адже у період після свят завжди збільшується кількість випадків звернень до гастроентерологів. Надмірна кількість їжі, жирні страви, алкоголь, які у тій чи іншій мірі завжди присутні під час свят, дуже часто можуть спровокувати погіршення стану органів травлення, зокрема підшлункової залози. Як захистити цей орган від перенавантажень та вберегти його здоров'я, ми сьогодні дізнаємося у лікарі-гастроентеролога. Вітаю вас! Здравствуйте! Отже, підшлункова залоза. Чому саме так називається цей орган? Він дійсно розміщений в області нижче шлунку. Да. Поджелудочная железа – это очень важный орган нашего организма. Расположен действительно очень глубоко в брюшной полости, под желудком. Вот я вам покажу, где. Вот здесь вот. Здесь находится печень справа, кишечник спереди. И поэтому поджелудочная железа действительно глубоко и Орган этот считается очень трудным для исследования. Наскільки мені відомо, підшлункова залоза має дві основні функції: це вироблення певних гормонів, а також активна участь у процесі травлення. Розкажіть, будь ласка, які саме гормони виробляє цей орган, і для чого вони потрібні? Да, действительно. Поджелудочная железа это орган с двойной секрецией, это экзокрины, выработка гормонов для переваривания пищи. Это амилаза, переваривания углеводов, липаза, переваривания жиров и трипсин, трипсиноген, трипсин для переваривания белков. Все эти ферменты принимают участие в переработке составных частей пищи, которые поступают вот сюда, в двенадцатиперстную кишку. И поджелудочные сюда же выделяют гормоны. И здесь основной процесс переваривания и всасывания пищи происходит. И вторая функция поджелудочной железы – это эндокринная. То есть она вырабатывает глюкогон и инсулин, которые участвуют в обмене глюкозы. Вироблення ендокринних гормонів підшлунковою залозою це досить така обширна тема. Давайте сьогодні зупинимося саме на її функції під час травлення. Дуже часто лікарі кажуть, що саме у період після свят чимало людей звертаються із каргами на роботу цього органу. Отже, розкажіть нам, будь ласка, які основні вороги підшлумкової залози? Якщо у чоловіка розвивається таке такої заболівання, як хронічний панкреатит, це супроваджується. выраженной абдоминальной болью, болями в животе, сдутием живота. А если уже развивается внешнесекреторная недостаточность поджелудочной железы, то есть отсутствие или уменьшение выработки э, ферментов, у человека возникают поносы, Стеаторея, что такое стеатория? Выделение жира скалом. А самое главное он теряет массу тела и теряет питательные вещества, которые принимают участие в работе других органов. И именно эти пациенты, у которых развивается вот эта внешнесекреторная недостаточность, они Чаще других страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями, инфекционными заболеваниями, переломами, именно в силу того, что теряются питательные вещества. Самые важные, две основные причины хронического панкреатита ⁇ это алкоголь. И это желчекаменная болезнь. Камни в желчном пузыре и в протоках. Но если желчекаменная болезнь бывает остро, вызывает острое состояние, и пациент сразу попадает к врачам, в основном к хирургам, то алкоголь вызывает хроническое, хроническое состояние. И в индустриально развитых странах 80% хронического панкреатита является именно алкоголь. Другие причины – курение. Что касается питания, сама пища не является причиной никаких заболеваний. А вот провоцировать обострение она, конечно, может. Если у человека уже есть заболевание, конечно, определенная пища провоцирует и обострение. А какие первые симптомы того, что, возможно, хвороба только развивается? Эти симптомы вообще человек может чувствовать? Мы говорим, что существует два проявления хронического панкреатита – это абдоминальная боль, боль в животе на ранних стадиях, и постепенно развивается внешнесекреторная недостаточность поджелудочной железы, то есть наличие вздутия, урчания, поносов, выделение жира скалом и снижение массы тела, изменение нутритивного статуса, то есть питательного статуса пациента. А расскажите, пожалуйста, каким чином диагностируют проблемы подшлунковой залозы? На разных стадиях этого заболевания применяются разные методы диагностики. Существует два метода диагностики раннего хронического панкреатита. Это эндосонография и это магнитно-резонансная холангиопанкреатография с секретином. А с метою профилактики, какие засобы заслуживают для исследований подшлунковой залозы? На самом деле можно применять и УЗИ-исследования. Почему? Потому что УЗИ исследования является первым инструментальным методом скрининга пациентов. Для того чтобы качественно посмотреть поджелудочную железу в силу ее анатомического расположения позади желудка, она так и называется, необходима тщательная подготовка. То есть нужно прийти натощак, необходимо воздержаться от приема пищи, если это в утренние часы, то, соответственно, вообще ничего не кушать и не пить в том числе. Если же это во второй половине дня, то 6-8 часов перерыв между приемом пищи и исследованием вполне достаточно. В соответствии с анатомическими ориентирами, которыми являются сосуды, главные сосуды брюшной полости, это аорта, это чревный ствол, мы определяем место расположения поджелудочной железы получаем на экране изображение всех отделов. Это головка тела, хвост поджелудочной железы. Мы получаем, что у вас поджелудочная железа не увеличена, она имеет совершенно нормальные контуры. Если вы обратились исключительно с профилактической целью, и вас ничего не беспокоит, то какие-то дальнейшие Исследования, в том числе лабораторные, не предполагаются. А я часто людям потрібно работаю ультразвуковое дослідження печленковой залазы из метою профилактики? Как правило, раз в год. Но если, допустим, в течение года вас посещают какие-то незнакомые для вас жалобы или ощущения в области верхней половины живота или в принципе в животе, конечно, нужно приходить раньше. На секрет, що зараз чимало людей, замість того, щоб регулярно відвідувати лікарів, призначають собі самолікування, купують в аптеках ліки самостійно. І, наприклад, зараз дуже активно реклама на телебаченні. пропонує купувати штучні ферменти для покращення роботи підшлункової залози. Як ви вважаєте, чи можна вживати самостійно такі ліки і абсолютно усім людям? Мені часто приходиться сталкуватися з тим, що приходять пацієнти з і приймають совершенно мало, массу неоправданно ненужных лекарственных препаратов. Что касается ферментов? Ферменты нужно принимать тогда, когда диагностирована внешнесекреторная недостаточность поджелудочной железы. Начаются врачом ферментные препараты. И это назначение ферментов строго прописано международными рекомендациями, потому что ферментный препарат должен быть микрокапсулированный иметь маленькие очень размеры. Должен быть в энтеросолюбильной оболочке. И на завершение нашей беседы хочу вас запитать, а что же, классно мы можем сделать для того, чтобы продолжить здоровье нашей подшлунковой залозы? Первое, я все-таки считаю, что информация должна быть более широко популярная информация о здоровье людей. Второе и самое основное, это, конечно, образ жизни человека это питание стараться э, держать свой вес в рамках не поправляться потому что излишнее потребление жиров углеводов и так далее приводит к заболеваниям алкоголь в умеренных количествах если есть повреждение печени то это э, ограниченное количество и совсем не прием алкоголя и конечно это движение физические нагрузки вот это есть основной образ жизни и профилактика всех заболеваний сподевайся на тылаледачи скоро ставите вашему парадму и дуже дякую вам за все, интересную информацию. Тепла, солнечная, травневая погода Сприяє не лише початку сезону пікніків, але й першій засмазі. Проте слід пам'ятати, що навіть наприкінці весни сонце вже досить активне для того, щоб нанести чималої шкоди нашій шкірі, якщо вона при цьому не захищена. Далі у нашій програмі модне здоров'я наш експерт Ірина Букурк розповість вам про таке поняття, як фото старіння шкіри. Що це за процес та чим він небезпечний. Добрий. день! с вами Ирина Букур, и мы продолжаем говорить о молодости, красоте и здоровье. Сегодня существует тысячи методик в бьюти-индустрии, которые позволяют женщине выглядеть молодо и красиво. Очень многие женщины совершают одну ошибку. Когда после 30 лет на коже образовываются, ну, прежде всего, мимические морщины, женщина начинает думать, я старею. И это главная ошибка всех наших женщин. Женщина не стареет. Ничего общего с теми морщинками, которые мы видим в 30, 40, 45 лет, биологическое старение не имеет. Наши клетки работают замечательно, омолаживаются и делятся. Это старение называется фотостарение. И если с биологическим старением справиться сложно, то у меня есть к вам очень хорошая новость. С фотостарением справиться легко. И вот сегодня мы как раз будем об этом говорить. Итак, что же это такое фотостарение? Очень просто объяснить. Каждый день, с утра до вечера, мы с вами находимся под воздействием солнечных лучей. Существует два типа солнечных лучей, которые воздействуют на нашу кожу. Лучи группы А – это те лучи, которые мы знаем. Это лучи, которые обжигают нашу кожу, от которых наша кожа краснеет и от которых мы периодически защищаемся, когда пользуемся солнцезащитными средствами. А вот лучи группы Б мы с вами не замечаем, но именно эти лучи являются лучами старения. Они проникают везде. Эти лучи самые опасные для нашей кожи. Что же происходит с нашей кожей, когда она поглощает солнечные лучи? Лучи группы B проникают глубоко в нашу кожу и воздействуют на молекулы. И прежде всего на молекулы белковые и липидные. Помимо этого, в нашей коже под воздействием солнечных лучей образовываются молекулы террористы. Свободные радикалы. Свободные радикалы. Это такие испорченные молекулы, которые не имеют в своей структуре одного электрона. Что же они делают? Они нападают на здоровые клетки и забирают у них электрон, фактически заражая здоровую клетку. И происходит цепная реакция. И вот как раз вот эти больные клетки атакуют здоровые, хорошие наши белковые клетки, из которых состоят коллагеновые и эластиновые волокна, вследствие чего кожа теряет упругость, образовываются морщинки, и мы начинаем стареть. Существует основных три шага для победы над фотостарением. Шаг первый. Значит... Что мы делаем? Мы защищаем наш эпидермис. Для этого у нас есть специальный крем, крем Редерм, задача которого постоянно восстанавливать эпидермис, склеивать между собой вот эти вот чешуечки и самое главное, что очень важно, восстановить отражающую функцию эпидермиса. Что значит отражающую? Чем меньше кожа впитывает солнечных лучей, тем меньше мы получаем влияние и вот такое стрессовое состояние нашей кожи. Шаг второй. Наша задача минимизировать облучение, которое мы получаем каждый день. Используйте специальные дневные защитные крема с солнцезащитными фильтрами. Для этого очень важно знать, что в креме есть фильтры, которые спасают нас не только от лучей группы А, это простые лучи, но самое главное от лучей группы Б. Такие крема должны содержать в своем составе обязательно светоотражающие частички и компоненты. Правило третье. Обязательное наличие в кремах и в нашем питании антиоксидантов. Это молекулы, которые обладают удивительной способностью нейтрализовать свободные радикалы. Вот таким удивительным свойством обладают масла, косточек, винограда, граната, облепихи и витамины А, С, Е. Один крем не способен справиться со всем тем потоком свободных радикалов, которые возникают в нашей коже. Поэтому нам важно правильно питаться. Я здесь положила все необходимые продукты, которые содержат в себе высокое количество витамина С. Одному человеку каждый день нужно не менее 50 мг витамина С. Следующий очень важный антиоксидант это витамин Е. Максимальное количество витамина Е находится в растительном масле. Человеку требуется витамина Е, витамина красоты, 15 миллиграмм в день. Я вам желаю молодости, красоты и здоровья. С вами была Ирина Букур. До новых встреч! Отже, тривале перебування на сонці без специального захисту загрожує нашей шкірі перечасним старением. Але що робити, коли так хочеться зустріти літо із приємним гарним відтінком шкіри. Давайте разом спробуємо розшукати нові альтернативні методики безпечної засмаги. Косметика для а також, наприклад, така салонна процедура, як тростинна засмага. Звичайно, це безпечні методики для засмаги, які відомі вже протягом багатьох років. Але для того, щоб отримати бажаний та гарний результат, потрібно дотримуватися чимало передумов. І ось після тривалих пошуків новітніх методів нешкідливої засмаги я відкрила для себе таке поняття як колагеновий солярій. Кажуть, він поєднує у собі і ефект засмаги та ефект омолодження. А яким же чином він працює? Зараз дізнаємося. Доброго дня. Добрий день! Наскільки мені відомо, колагенові солярії або колагенарії в Україні з'явилися не так давно, звідки взагалі прийшла на них мода. Мода на коллагеновый солярий пришла из Европы. Эта процедура очень популярна в Европе. Производители соляриев соединили коллагеновые лампы и лампы для загара соединили в одном аппарате. Лампы солярия и коллагенария дают сразу же, ну не мгновенный, но эффект через несколько часов проявляется в виде красивого загара, упругой кожи и красивого тела. Я вас приглашаю пройти в наш солярий, познакомлю вас с солярием, с лампами и расскажу, что они делают. Это и есть коллагеновый солярий, так? Да. Выглядит он как обычный. У чем ж різниця? Разница в лампах, которые находятся в самом солярии. Можно погулять Можно, Даже, конечно. Еще да. тут Потому за лампы? Это лампы, вы видите, светодиодные маленькие красные лампы, те, которые стимулируют выработку кислорода в организме. Маленькие тоненькие лампы, это коллагеновые лампы. Вот они вы, вы, вы видите, они идут рядышком с лампами солярия. И третьи лампы – это лампы для загара, собственно. Поэтому загорая в таком солярии, вы получите красивый э, цвет кожи, э, гладкую кожу, увлажненную кожу и не пересушенную. В таком солярии вы не сгорите. А вот те червоні лампочки, это их еще называют рубинови, рубиновые, так? да? Рубиновые, да. Что они дают? Они, видите, они находятся уровень лицо и декольте. Самая, скажем так, уязвимая часть лица и тела защищена этими лампами. То есть они вырабатывают, ну, как бы стимулируют выработку кислорода. После загара не появляется краснота. Как обычно после солярии лицо не красное, декольте не красное. То есть очень щадящий загар. Каким чином деют лампы, звичайные лампы для солярии? на нашу шкиру, я думаю, все добры знают. А вот, каким чемом влияют самые коллагеновые лампы на стан нашего кожу? Как вы знаете, коллаген – это строительный материал соединительных тканей нашего организма. Поэтому со временем выработка коллагена уменьшается и ухудшается. Поэтому этот, эти лампы они подталкивают организм вырабатывать эти волокна коллагеновые. Поэтому, когда вы загораете Вместе с коллагеновыми лампами нет эффекта стянутости, сухости кожи, нет дряблости. И если нет эффекта сухости шкіри после засмага, я думаю, что такая засмага намного дольше тримается потом, Конечно, конечно, потому что исключается шелушение и тот неприятный эффект, который мы видим обычно после загара, когда все шелушится, слазит и кожа становится очень некрасивая. Дякую вам за эту информацию. А мне уже очень хочется узнать и проверить на себе, что же такое коллагенарий и каким чином он действует. П'яти хвилин около генарії, поки я не помітила жодних змін у стані своєї шкіри, але це цілком нормально твердять фахівці, адже ефект засмаги можна буде побачити лише за кілька годин, а от ефект омолодження лише за кілька сеансів. Сьогодні у програмі модне здоров'я ми говорили про те, як провести травневі свята без шкоди для власного здоров'я. А також ми дізналися, що таке фотостаріння та шукали нові методики безпечної засмаги. Я Вероніка Ухалкова прощаюся з вами до наступного тижня. Будьте здорові!